Эксплуатация печного комплекса в полностью изолированном помещении, без выделения дыма, запахов и с обеспечением комфортных условий теперь возможно. Данный печной комплекс мы возводим из облицовочного кирпича. Он состоит из 3 очагов: русская печь, казан и камин с топкой шириной 1,6 метра. В соответствии с требованиями безопасности комплекс отделен от стены беседки воздушным зазором и суперизолом. Ключевой особенностью комплекса является внедрение новейшей системы приточной вентиляции, обеспечивающей индивидуальную подачу воздуха к каждому очагу. Это позволяет использовать комплекс без дополнительной вентиляции в помещении беседки, что обеспечит максимальный комфорт нашего клиента при эксплуатации его будущего печного комплекса. Вот почему